Пошла. Зависть пошла? А, скажите, пожалуйста, что привело вас на, на майдан? О, а, те события, а, то трагическая ночь, да, вот, когда Беркут, а, ну, избил молодежь на площади, да, вот в Киеве. Вот они побудили устремиться сюда, вот, высказать а, свою точку зрения, свою точку зрения несогласия а, с политикой нынешней власти. Вот, э, на мой взгляд, любой человек в нашей стране да, имеет право на свободу слова, свободу совести. Да, вот говорить все, что он хочет, все, что он думает. Естественно, цивилизованно. Да, вот. Вот и почему чада -то точка зрения, да, вот, должна э, каким-то образом э, быть ну, не да, вот. Э, например, вот здесь стоят люди, да, которые за, за то, что ну, многие здесь, например, как я понимаю, да, вот за интеграцию с Европой. Вот. Точно так же и харьковчане, да, которые за интеграцию с Россией, да, вот, за таможенный союз. Вот. Я уважаю точку зрения тех и тех. Вот. То есть каждый имеет право сказать то, что он хочет. Вот. И он должен быть выслушан. Вот. Все, спасибо. Наверное, вот я для а этого здесь... второй вопрос. Да. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, что спасет Украину? Что спасет Украину? В свете происходящих событий. Евроинтеграция? Да. Смена власти, да. перезагрузка. Это очень непростой вопрос, естественно. Естественно, смена, смена власти. Вот этот вот, э, правящий династию, этой касты, да, скажем так. Вот это один из вариантов. Вот, и опять же, это же не панацея этих бед. Как я понимаю, если мы э, начали уже процесс э, какого-то осознанного движения, да, вот, вот народ, причем я говорю не о политиках, а народ начал какое-то осознанное движение вперед, да, вот, то это очень непростой и э, не быстрый путь. Вот это путь долгого восхождения. То есть мы все должны становиться культурой, да, вот. Вот каждый. Каждый должен начать с себя. Да, вот. То есть, э, ну буквально там как бы, да, мы должны понять, что, например, там вот, ну, для меня, например, город Харьков это мой город. Это город там не Кернеса, не Довкина, да, вот, это мой город. И я за него в ответе. Вот. Ну, человек же, как любой гражданин, любого городка, любого села. Это его страна, да, там, наша планета. Мы за него ответим. Мы ответим за то, что творим вообще. Ну, вот. ну и дай бог нам всем все это понять, вот, осознать, вот, что мы, мы здесь не рабы, мы здесь не гости. Да, вот, э, вот. Мы должны быть в ответе за тех, кого приручили. Вот. вот спасибо. спасибо вам.